1 февраля над Коралловым морем сформировался тропический циклон второй категории, получивший название Лукас. Это пятый по счету шторм с именем в южной части Тихого океана за сезон циклонов 2020-2021 годов. Он вышел на сушу на острове Лифу, самом крупном среди архипелага Лоэте. 3 февраля прошел у южной оконечности острова Новая Каледония и удалился от него в юго-западном направлении со скоростью 25 км в час. На юге острова Новая Каледония зафиксированы порывы ветра 150 км в час. В населенных пунктах повреждены дома, есть проблемы с электроснабжением, связью и интернетом. Сильные проливные дожди, не прекращающиеся с 1 февраля, привели к наводнениям. На острове Увеа выпало 365 мм осадков, на юге острова Новая Каледония – 230 мм, на Лифу – 130 мм. Из опасных районов эвакуированы сотни семей.